Початок нового року для міністерства надзвичайних ситуацій України непростий. У всіх управліннях МНС держави проводяться підсумки минулого року та розглядаються направлення роботи на поточний рік. Підсумкове засідання за результатами роботи структур цивільного захисту регіону відбулося і у Севастополі. Підведення підсумків розпочалося з доповідей. за словами Геннадія Сохорученкова, минулий рік для МНС був непростим. Ми підвели ітоги роботи з МЧС у місті. Севастополе несколько раньше, это было подведение итогов сугубо сотрудников МЧС. Мы там дали положительную оценку работы, потому что справились, не допустили больших пожаров, не допустили больших пожаров в экосистеме, и, значит, снижение количества пожаров домов, снизили гибель людей на водных объектах, в горах. То есть Сотрудники МЧС получили положительную оценку. Сегодня мы подводим итоги работы всей гражданской защиты города Севастополя. Здесь мы собирали все коммунальные службы и все спасатели для того, чтобы значит, подвести итоги, вскрыть недостатки, если они были в предыдущем году, и поставить задачи на 2012 год. Как зазначив начальник управления в 2012 году работа службы МНС буде посилена за всеми напрямками. Приоритетные задачи у нас стоят следующие. Мы работаем ну, в связи с реорганизацией. был создано, вновь создано подразделение в количестве 160 человек. Это большой отряд, в который будет заниматься самостоятельно. Уже не со стороны набирать людей, а будет сами заниматься. Значит, э, поиском и уничтожением э, взрывоопасных предметов в штольнях Это была задача на другое подразделение, поставлено раньше. То же самое взрыв, поиск и уничтожение взрывоопасных предметов на Микензиевых горах, Казачьей бухте и на воде. И в том числе, как и в, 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 в городе в Севастополе. Кроме этого, у нас в этот отряд вошел... Э, Который не было подразделений, это горноспасательный. Теперь горноспасатели находится в подчинении МЧС города Севастополя и значит, спасать наших туристов, гостей города теперь будем, опять-таки мы. Ну и большое дело, конечно, и задача стоит это подтолкну к курортному сезону и на должном уровне провести курортный сезон. То есть заставить а я не побоюсь этого словска, заставить руководителей оздоровительных учреждений, чтобы они достаточно хорошо подготовились к приему гостей, к приему детей, чтобы не было таких случаев, как у нас в прошлом году было, значит, сами помните, потравили детей. Мы немедленно будем реагировать на все ситуации жизни. Початок 2012 року для МНСників дійсно став непростим. Цьогорічна зима вирішила порадувати українців снігом та сильними морозами. Перше за останні шість років у Севастополі температура опускається до мінус 18. Ми зреагували моментально. Хотілося би виразити пользую, виразити благодарність і поблагодарить це руководство города, в частности в лице губернатора Владимира. очередь зубы, потому что мы с ним лично объехали, вы знаете, в субботу все районы, поставили пять палаток, это четыре палатки по районам и одну палатку в Инкермане впервые. А учитывая то, что сам губернатор ездил по районам, то, конечно, у, у районных властей отношение совсем другое. Но даже без этого все районные звенья отнеслись с пониманием. Мы поставили палатки, районные, значит, сам соцобеспечение, оно обеспечивает питание, обогреванием палатки стоят, значит, как для сотрудников, так для лиц, которые нуждаются в, в том, чтобы им оказали помощь. Кроме этого, мы делаем по-другому, значит, мы не ждем, когда в палатке придут люди для того, чтобы, значит, сами им оказали помощь. Сотрудника милиции сотрудниками милиции, тоже делают рейды и выявляют, если люди значит, находятся там в тех или иных местах, они тоже привозят их в палатки для того, чтобы им оказали помощь. На підсумковому засіданні був присутній заступник директора департаменту цивільного захисту МНС України Олександр Лещенко, який високо оцінив роботу Севастопольського управління МНС. В цілому Міністерство увагу Севастополя, тому що це цікавий регіон, який має дуже складну техногенно екологічну нагрузку, і звісно, готовність підрозділення МЧС і діяльності всієї територіальної системи должна бути на високому рівні. Хочу відмітити, що в общем рейтинге. деятельности подразделения МЧС, э, значит, э... Городская система гражданской защиты в Севастополе занимает достойное место, входит в первую пятерку показателей по Украине. Это очень и очень неплохие показатели. Нерешенных проблем, конечно, есть, и куда от них деваться. Это была сегодня дана активная оценка этих, скажем так, вопросам и в выступлениях начальников территориальных подразделений и представителей служб. И я думаю, что на протяжении 2012 года эти мероприятия будут реализованы на более высоком уровне. По закінченню захода найкращих працівників МНС було нагороджено почесними грамотами.